Добрый день, уважаемые коллеги. Очень рада видеть знакомые лица, уже, собственно, ставшие нам за столько лет сопровождения качества кадетского образования родными лицами, не побоюсь этого слова сказать. Мы сегодня с вами собрались для того, чтобы провести такой установочный вебинар. Долго мы этого ждали. Фактически, как правило, в эти дни, Тамара Александровна, да, мы обычно проводим уже непосредственно фестиваль кадетской чести. В этом же году в связи со всеми изменениями, в связи с, все мы понимаем, эпидемиологической ситуацией, меняется и формат проведения фестиваля «Кадетская честь», и поэтому сегодня у нас только установочный вебинар, и фактически сегодняшним днем мы даем старт фестивалю «Кадетской чести». И немножечко забегая вперед, коллеги, мы сегодня с вами собрались не только на установочный семинар, после него мы все плавно переходим на республиканский семинар по кадетскому образованию, по духовно-нравственному воспитанию наших с вами обучающихся, и фактически в том числе и по формированию необходимых компетенций нашим обучающимся для становления их гражданами Российской Федерации уже в рамках тех изменений, которые были внесены и в закон об образовании, и в Конституцию Российской Федерации. Прежде чем я начну говорить, собственно, уже непосредственно по процедуре проведения республиканского фестиваля «Кадетская честь», коллеги, несколько организационных вопросов. Сегодня установочный вебинар проводим я с Тамарой Александровной Четкиной. Собственно, представлять Тамару Александровну более подробно не надо, вы с ней дружно и плотно сотрудничаете уже на протяжении ни одного, не побоюсь сказать, года, да, соответственно, ни одного фестиваля, ни одного мероприятия. Уважаемые коллеги, убедительная просьба. Да, конечно, сейчас скажу. И убедительная просьба. Мы сегодня проводим вот в таком режиме посредством Teams, для того, чтобы мы могли услышать ваши вопросы, для того, чтобы мы могли вас услышать и увидеть. Но, коллеги, услышать и увидеть в определенное время, а точнее, если у вас возникают вопросы, то сейчас будет небольшое установочное выступление от меня, доклад такой небольшой. Далее я передам слово Скрипкиной Елене Юрьевне, это директору муниципального учреждения информационно-методический центр управления образования города Ухта. И после выступления Елены Юрьевны, соответственно, мы отведем время для ответа на ваши вопросы. Руководитель. Начальник, да? Ну, хорошо, спасибо. И, соответственно, коллеги, до этого, пожалуйста, выключите микрофончики, потому что очень тяжело параллельно, когда мы говорим, и вас слышно. Итак, соответственно, у вас у всех на экранах выведен приказ Министерства образования, науки и молодежной политики Республики Коми о проведении республиканского фестиваля «Кадетская честь» в 2021 году. Все вы его прекрасно знаете. Подписан он был 5 февраля 2021 года, и фактически с ним вы уже работали. Я напоминаю, что фестиваль проводится при поддержке Федерального государственного бюджетного образовательного учреждения высшего профессионального образования Ухтинский государственный технический университет. При этом организаторами фестиваля является Министерство образования, науки и молодежной политики Республики Коми, Коми Республиканский институт развития образования и Управление образования администрации муниципального образования городского округа Ухта. Коллеги, цель фестиваля из года в год у нас с вами, в общем-то, одна единая, большая, это развитие кадетского образования в Республике Коми. Вы все прекрасно помните, что и в рамках рождественских чтений, и в рамках последних наших встреч и на уровне правительства Республики Коми, и на уровне Российской Федерации большое значение уделяется качеству кадетского образования. В городе Сыктывкаре к 1 сентября у нас открылось 26 новых кадетских классов. Коллеги, это говорит о многом. Говорит о том, что действительно кадетское образование у нас с вами становится таким флагманом в вопросах воспитания подрастающего поколения, в вопросах воспитания именно
граждан Российской Федерации. Кроме того, в рамках фестиваля обучающиеся у нас с вами приобщаются к традициям кадетского движения не только на уровне Республики Коми, но и на уровне Российской Федерации. Ну и формирование личности на основе духовно-нравственных традиционных ценностей и республики, и России, и весь тот многовековой опыт нашей с вами страны. Напоминаю, что немаловажной целью фестиваля является в том числе и подготовка к военной службе, создание условий для профессионального самоопределения. Это, коллеги, еще одна из задач, которые перед нами ставит Министерство образования, науки и молодежной политики и Министерство просвещения Российской Федерации, как раз-таки профориентационная составляющая нашей с вами педагогической и методической работы. Все вы прекрасно помните, что приказом утверждено, что участниками фестиваля могут быть как индивидуальные заявившиеся обучающиеся, так и команды обучающихся. В этом году фестиваль проводится у нас с вами в 2 этапа, и это нововведение. Я сейчас про него проговорю. Все вы про него уже видели в приказе. Соответственно, если возникнут вопросы, Тамара Александровна уже после выступления Елены Юрьевны более подробно на этом остановится. Итак, как я уже сказала, первый этап, в данном случае участниками являются обучающиеся кадетских классов или групп, педагогические руководящие работники образовательных организаций Республики Коми. И это у нас заочный этап, да, дистанционный этап. Второй этап. Участниками второго этапа фестиваля являются обучающиеся кадетских классов групп образовательных организаций, не более 6 обучающихся от организации, 3 юноши и 3 девушки. Педагогические руководящие работники образовательных организаций Республики Коми. Здесь мы уже говорим, что не более 2 представителей от организации. Общее количество участников второго этапа фестиваля не более 60 обучающихся и не более 20 педагогических работников. Коллеги, второй этап у нас с вами очный. Очный этап у нас с вами пройдет 5-6 апреля 2021 года в городе Ухта. Об этом более подробно Елена Юрьевна после меня расскажет. То есть тот привычный нам с вами формат проведения фестиваля кадетской чести. Коллеги, обращаем внимание, что в этом году не более, у нас, то есть ограниченное количество участников. Опять-таки же, эпидемиологическая ситуация в стране вы видите какая. Именно поэтому мы были вынуждены ввести такие ограничительные меры. В этой связи, соответственно, попадут в число участников те из вас, кто подаст раньше заявочку. Но об этом я говорю, сейчас Елена Юрьевна более подробно расскажет. Обращаем ваше внимание, что командировочные расходы участников второго этапа фестиваля осуществляются за счет направляющей стороны. Итак, остановлюсь более подробно на первом этапе фестиваля, который, я напоминаю, проводится в дистанционном формате. И проводится он, собственно, как мы уже сказали, сегодня и до 2 апреля 2021 года. В рамках первого этапа фестиваля по отдельным положениям проводятся следующие мероприятия и для обучающихся, и для педагогических работников. Положение Тамара Александровна вам вместе с информационными письмами направила, то есть вы с ними уже работаете. Коллеги, 2 апреля у нас уже достаточно близко, поэтому не откладывайте. Итак, первое мероприятие – это конкурс «Видеовизитка команды». Новое для нас испытание, ранее такого не было. Коллеги, мы хотим на вас посмотреть. Мы хотим познакомиться с вами поближе, узнать особенности ваших команд. И причем не только мы, но еще и представить лучшие практики на наших информационных сайтах и на сайте Министерства образования, науки и молодежной политики Республики Коми. Далее, это второе конкурсное испытание, видеопроект «Я люблю свою родину» в рамках празднования столетия Республики Коми. Вообще стоит отметить, что 2021 год у нас такой вот богатый на различные события и мероприятия, на юбилейные даты. Это и 100-летие Республики Коми, это и 625-летие
Стефана Пермского. Это и наш с вами благоверный князь Александр Невский. О чем мы более подробно, Тамара Александровна сегодня, 800 лет Лизе, о чем Тамара Александровна более подробно сегодня расскажет как раз-таки на семинаре по духовно-нравственным ценностям. Также в рамках первого этапа фестиваля запланирован кинолекторий с элементами игровой деятельности, посвященный выдающимся полководцам России. Вы сами будете проводить эти классные часы, Тамара Александровна мне подсказывает. И, конечно же, традиционная для нас, это уже 4-я республиканская детско-юношеская образовательная конференция «Наследники Победы». И опять-таки же традиционная для нас республиканская научно-практическая образовательная конференция «Духовно-нравственное патриотическое воспитание детей и молодежи. Наследие и наследники» для педагогических работников. То есть 2 конференции, одна для обучающихся, другая для педагогических работников. Стандартно, классически мы так в рамках фестиваля проводили. И, конечно же, демонстрация мастер-классов лучших практик духовно-нравственного патриотического воспитания детей и молодежи. Коллеги, в этой связи хочу обратить внимание на следующее. Все вы, в том числе в основном своем большинстве, являетесь классными руководителями. Поэтому вы прекрасно знаете, что Коми-Республиканский институт развития образования при поддержке Министерства образования, науки и молодежной политики Республики Коми запустил линейку республиканских онлайн-семинаров для классных руководителей. Цель была следующая. Цель этих семинаров – погрузить классных руководителей, педагогических работников Республики Коми в ту проблематику, которая на сегодняшний день является актуальной. Причем погрузить не только на теоретическом уровне, но и на практическом. С чем мы столкнулись? Какая проблема возникла перед нами? Коллеги, теоретически мы приглашаем, вы как участники этих семинаров знаете, мы приглашаем федеральных экспертов, мы приглашаем республиканских экспертов, вас, коллеги, в качестве экспертов. Но очень маленький процент педагогов, количество педагогов, готовы, к сожалению, поделиться, очень маленькие, готовы поделиться своим опытом на практике. Поэтому вот эти мастер-классы, демонстрация мастер-классов лучших практик духовно-нравственного патриотического воспитания детей и молодежи, особенно в сложившейся ситуации, очень и очень привлекательны. Коллеги, мы ждем от вас здесь именно вашего профессионального мастерства и вашего профессионализма. Как я уже сказала, положения отдельных мероприятий размещены на сайте Института развития образования и направлены были вам, Тамарой Александровной, со всеми необходимыми требованиями. Для участия в мероприятиях первого этапа фестиваля необходимо до 12 марта 2021 года, подчеркну эту дату, фактически осталось-то вот уже совсем чуть-чуть, для обучающихся заполнить электронную форму заявки на сайте «Конкурс Дети». На нашей страничке все это есть, опять-таки же в положении, в приказе Министерства образования, в приложении это все есть, в информационных письмах вам все это направлено. На слайдере тоже это все есть, совершенно верно. И загрузить электронные материалы конкурсных работ. Для педагогических работников, участников педагогических конференций, коллеги, зайти на сайт конференций, семинаров, форумов Коми-Республиканского института развития образования. Многие из вас там уже зарегистрированы. На сайте конференции появилась новая вкладочка «Фестиваль кадетской чести». И там, соответственно, вы записываетесь на мероприятия, на те мероприятия, в которых вы планируете принять участие, например, конференция. При этом обращаем ваше внимание, что заявки, поданные после 12 марта, и, соответственно, не рассматриваются, и материалы к участию в мероприятиях первого этапа фестиваля не допускаются. Второй этап фестиваля проводится в очном формате, как я уже говорила, 5 и 6 апреля 2021 года. Все мероприятия второго этапа фестиваля будут проводиться на базе муниципального бюджетного общеобразовательного учреждения, хотела сказать организация, средняя общеобразовательная школа номер 18 города Ухты и технического университета.
И об этом более подробно сейчас становится Елена Юрьевна Скрипкина. Елена Юрьевна, есть возможность подключиться? Да, да, да. Да, Елена Юрьевна, мы вас слышим. Да, добрый день, давно не виделись. Вам слово. Да, вам слово. Так, сейчас я подключаю презентацию. Я думаю, наглядно будет как бы более понятно и прокомментирую. Конечно, безусловно, мы все соскучились по очному общению, и поэтому мы думаем, что 5-6 никакие ограничения, никакие форс-мажорные причины не разрушат наш настрой, и мы с честью, как всегда, проведем уже 4-й республиканский фестиваль «Кадетская честь». Но те фотографии, которые вот я готовила, думаю, все-таки давайте вспомним, как это в течение 3 лет проходило и насколько мы были погружены в этот процесс. В течение 2 дней ребята общались педагоги, обменивались интересными методиками, практиками. То, что ребята на тренингах слышали, то, что на занятиях, как они выступали на спортивных соревнованиях. Конечно, это создавало определенную энергетику такого сплочения, патриотизма и того, что мы делаем, и погружены все в одно единое дело. И, наверное, благодаря таким мероприятиям, таким образовательным событиям, которые проходят в нашей республике, 100% мы влияем на воспитательный процесс, который происходит с нашими ребятами. Елена Юрьевна, я секундочку, прошу прощения, вы презентацию уже подключили? Подключила. Мы ее не видим. Не видите? Елена Юрьевна, да. Верхний правый угол, поделиться содержимым. Да, есть, нажимала. Да. Не видим, мы видим вас. Сейчас, минуточку. Давайте еще раз прикрою. Так. Нет, Елена Юрьевна, мы все еще видим вас. Меня, да? Хорошо. Да. Еще раз попытаюсь. Поделиться содержимым. Выбираете окошечко. Так. Вот, теперь мы вас видим. И если вы нажмете F5, то мы увидим презентацию вот в том виде, в каком она должна быть. Или показ слайдов. Так, идем. Все, видите? Спасибо большое. Да, все. Ну, давайте еще раз продублирую. Конечно, то, что я проговорила, через фотографии мы видим эмоции, видим те переживания, те события, которые были в течение 3 лет пережиты нашими кадетами. Какая информация сейчас аккумулируется как и на сайте КРИРО, так и на нашем сайте управления образования? Я вот скриншот сайта сделала, хотела обратить ваше внимание, что нижний правый как раз угол у нас расположен баннер, традиционно в это время мы его опять же открываем, где полностью мы собираем всю информацию, и новостную, и фотографии, что касается проведения кадетской чести. В данном случае уже на сайте размещен приказ и положение. Все письма, которые приходят с КРИРО и которые мы на положение добавляем, все это будет размещено на сайте. Поэтому любой представитель муниципалитета может на нашем сайте ознакомиться с данной информацией. Но моя задача рассказать, наверное, что планируем мы 5 и 6. Безусловно, 5 апреля выбран не просто такой день и определен нами. Это как раз юбилей, это и вообще это историческое событие, это ледовое побоище, которое произошло в истории, вообще в исторический период развития России. И поэтому 5 апреля, это как раз будет понедельник, мы запускаем наш фестиваль. Безусловно, мы знаем, что или накануне воскресенья, или рано утром, или ночью мы встречаем делегации ребят. Все точно так же. Мы заселяем ребят в общежитие, стараемся создать наилучшие условия, кормим ребят. И 5 апреля с 8 часов начинается уже регистрация команд, участников и гостей фестиваля. В 8:45 планируется завтрак, и в 9:30, если все сложится и все будет, как мы задумали, торжественное открытие фестиваля. Пройдет торжественное открытие на базе, традиционно на базе школы номер 18.
Какие в этот же день планируются мероприятия для команд учащихся кадетских классов? Ну, по количеству, сколько детей мы ожидаем, уже Наталья Николаевна озвучила. Конечно, зависит от того, кто первый, наверное, подаст заявки, но я думаю, что заявки будут поданы, и мы уложимся в то количество человек. Традиционно для того, чтобы настроить ребят на работу, сплотить их, создать ситуацию, чтобы они смогли познакомиться друг с другом, традиционно проводим психологический тренинг. Отзывы всегда у ребят великолепные. Они после тренинга приходят воодушевленные и настроенные уже на дальнейшие военно-спортивные эстафеты. А мы видим, что прописан и спортивный зал, и стадион вблизи школы, поэтому позже, когда мы уже будем знать, какие команды у нас заявились и кто планирует к нам приехать, мы дадим уже более подробные рекомендации по тому, какую форму брать с собой, да, что с собой ребята должны привезти для того, чтобы им было комфортно и удобно выступать на тех или иных этапах соревнований. Ну и традиционно военно-спортивная игра «Лазертаг» тоже ребятам очень нравится, после чего ожидает их обед. Уже после обеда планируется проведение, это новая будет форма, дискуссионный клуб с элементами кинолектория на тему Александр Невский. Определяем, что этот киноклуб будет, дискуссионный клуб проведет учитель школы 18 Сорвачев Иван Геннадьевич, он тоже известен в республике, один из конек, наверное, Ивана Геннадьевича, это работа как раз исследовательской, проектной деятельности, как раз по краеведческому направлению, поэтому это как раз тот педагог, тот специалист, который сможет ребят погрузить и создать ту ситуацию, ту атмосферу общения, которая будет предложена ребятам. Ну, всегда очень интересно проходит игра «Что, где, когда», азартно, потому что и временной промежуток ограничен, и умение команд сосредоточиться и дать полный точный ответ, это тоже дорогого стоит. После в 17:30 определяем это как мероприятие литературно-исторический квест по страницам Великой Отечественной. Тоже это мероприятие традиционное, естественно, вопросы и содержание будут уже изменены. Ну и ужин, долгожданный ужин, а с 19 часов команды вместе с сопровождающими могут, чтобы, надеемся, что погода будет хорошая, смогут в свободное время побывать, ну, наверное, в интересных, может быть, и центрах, которые есть у нас на территории Ухты, может быть, посетить кинотеатр, который у нас находится в торговом центре «Ярмарка», кинотеатр юбилейный, то есть это как раз то время, которое могут ребята провести совместно или же с командами, или же с руководителями. 6 апреля это уже вторник. Для ребят здесь планируется с утра как раз демонстрация лучших работ, которые будут отобраны членами жюри, тех работ, которые до 12 марта в соответствии с положением будут направлены на адрес той ссылки, которая указана в положении. И эти лучшие работы, если участник находится в числе команды, он сможет это вживую донести, ту информацию, которую он раскрыл в рамках исследовательской работы или выстраивания своего проекта. Ну а если не получится присутствие на самом мероприятии, то мы надеемся, что эта видеозапись представления своей работы будет нами получена, и в момент трансляции мы сможем как раз и показать, что ребятами было проведено и что было представлено. Конечно, очень важно нам показать, ребят вот в это время погрузить вот эту атмосферу научно-практической конференции, какие были темы рассмотрены, какие оказались наиболее актуальные, вообще сама технология исследования, как проводится, как представляется опыт, чем исследование отличается от проекта, и что в результате по итогу проекта, как проектной деятельности, какой проект был представлен участникам конкурса. Вот как раз и нацелено на то, чтобы помимо того, что просто информационно ребята смогли ознакомиться, наверное, еще и подтянуть понимание и знание, что такое исследовательская, а что такое проектная деятельность. Но следующее занятие, это тоже рассчитано для ребят.
В 10:30 интеллектуальная игра «Кадетские баталии», тоже ребятами очень любима, соревновательный дух, борьба друг с другом и определение лучшей команды в интеллектуальной игре. С 9 до 12 здесь уже будут задействованы педагоги. Посмотрите, время как раз учащиеся, и в это же время мы предлагаем педагогам как раз такое практическое мероприятие, это демонстрация лучших практик духовно-нравственного и патриотического воспитания детей и молодежи. Но, наверное, мы можем расширить и предложить то, что будет заявлено до 12 апреля педагогами муниципалитетов как опыт работы, мы как раз и сможем этот ресурс использовать для также представления это или в виде видеозаписи, или же, если этот педагог со своей командой приехал, то у него будет возможность как раз поделиться в форме или же мастер-класса, да, или же в виде презентации и доклада. Ну и предполагаем, почему многоточие поставили, потому что предполагаем, что могут быть и другие формы представления своего опыта. Как раз вот эта демонстрация лучших практик, она и будет проходить в рамках Республиканской научно-практической образовательной конференции «Духовно-нравственное патриотическое воспитание детей и молодежи. Наследие и наследники». Ну, планируем 3 часа, то есть это будет такая достаточно серьезная работа с педагогами. Опять же, может возникнуть вопрос, а где же дети, да, кто будет с детьми? Для этого продумана система наставничества, то есть за каждой командой будет закреплен старшеклассник, кадет из 18-й школы, который полностью будет владеть всей информацией и понимать, как выстраивать правильно логистику передвижения детей на те или иные мероприятия. И конкретно уже мы надеемся, что на второй день они уже будут познакомиться, будут уже друг друга слышать, воспринимать и прислушиваться. И здесь мы уже педагогов, наверное, в полной мере сможем задействовать как раз вот на этой демонстрации лучших практик в качестве зрителей, ну и в качестве активных слушателей, активных выступающих. Ну, в 12 часов наш долгожданный обед. И традиционно надеемся, что все получится и не будут ограничения уже к апрелю месяцу по мероприятиям в нашем городском дворце культуры. Это всегда такое, наверное, большая точка, жирная точка, эмоциональная точка того мероприятия, которое проходит в течение 2 дней. Для того, чтобы его провести и сделать на высочайшем уровне, соответственно, нужно подготовиться. Но те команды, которые не первый раз приедут к нам в гости, они понимают, что четко идет управление этим процессом репетиционным, четко ребята понимают, куда и что делать, куда вставать и что делать. Поэтому вот уже 4-я конференция, мы надеемся, 4-й фестиваль по счету, надеемся, что также интересно, красочно вот это торжественное закрытие с приглашением почетных гостей, с приглашением представителей Министерства образования, Института повышения квалификации наш. Конечно, они будут присутствовать и будут в нашей такой единой команде поклонников, любителей, наверное, сторонников вот этого именно кадетского образования. Ну и еще раз хотела бы я остановиться на фотографиях, это тоже уже история. Заявка, которая как раз идет приложением к приказу, то, что сейчас Наталья Николаевна озвучивала, мы тоже просим, чтобы до 12 марта эта заявочка поступила. И если вас не затруднит, вы можете направить непосредственно, чтобы мы четко уже координировали этот вопрос на мою электронную почту, она у вас в положениях представлена, это почта zdvr10@mail. То есть, если вам не будет сложно, я прошу ее на мою электронную почту продублировать. Форма заявки, она не меняется, чтобы мы четко понимали и сразу же уже после 12 марта имели представление, сколько команд едет, кто сопровождающий, потому что потом идет очень серьезная подготовка по встрече гостей, это нам надо понимать, и когда приходит поезд, и каким автобусом или каким транспортом добираетесь. Поэтому чем раньше мы этим вопросом начнем заниматься, тем лучше и качественнее мы эту работу сможем выстроить. Ну что, все, то, что я сегодня подготовила, я готова ответить на ваши вопросы. Меня слышите? Да, добрый день. Угу, Слышно меня?
Да-да-да. Меня зовут Анжела Петровна, я УСИНСК представляю. Мгм. Хотела бы уточнить по поводу возраста ребят. У меня, допустим, ребята 11 класс, им уже 18 лет. До 18 или 18-летним можно приехать? Можно приехать, но они же школьники. Они школьники, да, Да, они 11-классники. Конечно, в любом случае они могут принять участие. Мгм. Питание также за свой счет осуществляется, как ранее было? Нет, питание идет за счет школы. Они у нас как раз там с помощью выигранного гранта будет оплата происходить в школе. Вот единственное, у нас может быть возникнуть вопрос с оплатой проживания. Сейчас я вам точно не могу сказать, конечно, с УГТУ мы будем работать в этом направлении. Надеемся, что этот вопрос мы сможем решить, но это будет известно уже ближе к самому фестивалю, и непосредственно мы с вами, как с руководителями, будем связываться и проговаривать, как это будет. Хорошо, тогда еще один вопрос. По поводу конференции. Ребят, я вот заходила сегодня, посмотрела, ссылки неактивные еще, да? Наследники Победы. Ребята не могут еще загружать работы? Или я что-то не так делаю? Помощь. Это вопрос, да, к Тамаре Александровне. Насколько мне известно, у нас программист работал с этим сайтом. Я сегодня уточню все это, потому что, может быть, он ждал моей команды, что вот, да, давайте включайте. Поэтому я думаю, что в любом случае в течение сегодняшнего дня мы этот вопрос решим. Ну, может быть, вы нам там в почте отправите, там, ребят, можно загружать работы, все работает, а то вот не знаю, работает, не работает, или мы что-то не так делаем. Спасибо большое. Да, вы одни из первых, Анжелика Петровна, очень хорошо, что у вас работы есть, и мы будем ждать их. Главное, загрузить их, успеть, потому что не знаю даже, как правильно так сделать. Спасибо за ответ. Елена Юрьевна очень обстоятельно рассказала о содержании второго этапа. Я думаю, что, в общем-то, всем все ясно. Единственное, что мы не приступали, да, еще вот к тому, чтобы сформировать... Я имею в виду доклады, конкурсные работы, потому что это тоже процесс. Вот, и я думаю, может быть, даже 2 недель не хватит. Поэтому я просто хочу сказать, что если у вас вдруг будет что-то уже готово, но вы не успели там 1 день, да, конечно же, обращайтесь. Значит, 12-13 это не играет уж такой большой роли, там тем более как раз суббота-воскресенье. Я думаю, что мы позволим еще сделать, чтобы с понедельника мы уже принялись за просмотр ваших работ. Можно еще вот уточню. Я так поняла, что в этом году ни смотра строя песни, ни визиток, этого ничего не будет. То есть у ребят будет интеллектуальный и лазертаг. Знаете, мы как планируем? Конечно, сейчас уже идет подготовительная работа, что мы будем на торжественном открытии показывать, да, кто будет участвовать в этом торжественном открытии. Может быть, мы будем использовать как раз вот ресурс визиток, который представлен будет на конкурс. Это посмотрим уже по состоянию того, что мы будем на конец марта иметь. И пока об этом нет. Если вдруг идея какая-то появится и необходимо будет ребятам там, на 2-3 минуты какую-то визитку или какое-то ответное слово подготовить, естественно, мы заранее предупредим. Хорошо, спасибо большое. Да, у нас вопросы только задает Анжела Петровна, а есть остальные у нас подключились, вот я смотрю, больше 11 человек, да? Есть ли вопросы еще у подключившихся? Нет вопросов, все понятно. А есть, да, чей-то? Добрый день. Так, Татьяна Лободева. Здравствуйте, Татьяна Алексеевна, Лоботаева, 13-я школа Воркута. Скажите, пожалуйста, вот получается, мы будем заявлять 8 класс, а из города 11 класс, как они тогда в интеллектуальной викторине будут соревноваться, 11 класс и 8? Может, у кого-то еще дети меньше будут по возрасту? Так, ну у вас же идет сборная команда? Нет, команда у нас самые старшие кадеты в школе, это кадеты 8 класса, у меня старших детей нет. 8 класс. Ну да, получается, это разрыв большой в возрасте. Конечно, и в интеллектуальном соревновании, там еще где-то это очень разные по возрасту дети. Но у нас как бы старшеклассники участвуют в этих мероприятиях. Давайте мы продумаем еще с организаторами, как это сделать, если по возрастным категориям как-то разводить. Но надо смотреть.
Давайте мы дополнительную информацию вам тогда отправим, когда уже или же на какой-то одной возрастной категории останавливаемся, да? Или же как этот момент развести. А и вообще есть ли такие желающие еще с такого возраста? Нужно, наверное, сначала понять, будут ли такие команды с таким возрастом. Ну, обычно 8-й, 9-й, Да, просто 10-й. хотелось бы понимать возраст, потому что у нас ребята, вот, допустим, в Усинске с 5 по 11 класс, и прежде чем заявку отправлять и все начинать делать, чтобы понимать, какой нам класс вести, вот как 8-й Воркута, допустим, или младше, может быть, действительно возраст просто ограничить, ребят. 8-й, 9 класс, например, или там, не знаю, 5, ну 5 и 9 тоже разброс большой. 5-й-то маленькие. Давайте, нам, во-первых, надо понимать ситуацию, кто сейчас на сегодняшний момент уже знает, что они готовы принять участие. Может быть, мне на электронку скинете, еще раз электронный адрес, ЗДВР, возможно записать, на русский перевожу, замдиректора, воспитательная работа 10, @mail. Напишите каждый муниципалитет, какой возраст у вас идет как приоритетный. И уже тогда по большинству будем смотреть. Хороший выход. Ну да, чтобы не обидеть. Или смотреть уже, какие конкурсные... Но опять же, мы не можем 8-й и 11-й также сравнивать. Нет, но вы не разведете. Просто, допустим, если Усинск приедет 11 классы, а в основном будет среднее звено, вы же для них одних не будете проводить. Ну, конечно, да. В любом случае, надо понимать, может быть, 2 человека 8 класс, 2 9, 2 10, 2 11. Но 11-й класс уже занят вроде бы ЕГЭ, да, им уже не до того, поэтому как бы это, конечно, удивительно, что 11-классники... У нас такие ребята, которые ездили все годы, и они хотят последний раз уже поучаствовать. Просто у нас команда состоит 3 мальчика 11 класса, а девочки 8-9. Так, ну в любом случае, вот сейчас кто подсоединен, давайте по муниципалитетам. Итак, Усинск, у вас какой возраст? Усинск мы можем с 8 по 11 класс, с 7 по 11. С 7 по 11. Ага, Воркута. Воркута отсоединилась. Алло, слышно? Добрый день. Ага, слышим? Дело в том, что добрый день, Воркута 42-я школа, мы планировали 5 класс. То есть я понимаю, что мы вообще не попали. Ну, на 5 мы классы не проводили никогда. Это уже более такие взрослые ребятки, уже после 14 лет. Тогда получается, если мы будем принимать участие, то 7-й, 8-й. 7-й, 8-й. У нас тоже выше 8-го нету. Спасибо. Воркута 2-я гимназия. Готовы тоже включительно 9 класс. Угу. Но приоритет 8 классы. 8-9 класс. 8-9, спасибо. Угу. Какие-то записки, какие-то исправления. Муниципалитеты, мы вас слушаем. Подключайтесь. Нет пока обратной связи. Не получается. А Воркута 26-я школа, в чате пишут 6 классы, Коровий ручей 10-11 классы пишут в чате. Сыктывкар 31-я школа. Подождите, Коровий ручей, какие классы? А в чате? А в чате 10-11 пишут. Мне чат не виден. Чат не видим, да. В чат, говорю, не всем виден. Воркута 26-я школа, 6 классы, самые старшие у них. Пять команд. Может быть, кто-то не подключился, не было возможности. Ну, я думаю, информацию получили, они могут потом выйти еще дополнительно на вас. Тем более, что в документах... Ага, вот кто-то еще есть. Да, 31-я школа, Сыктывкар. Тамара Александровна, слышно меня? Да, слышим вас, ага. Посмотрите, у нас получается, что на первый этап у нас идут 6 классы. На второй этап, который едет в Ухту, у нас получается сборная солянка 6-8 классы. Угу. Все понятно, услышали. Спасибо. Хорошо, замечательно. Тамара Александровна, а можно еще вопрос? Это Андрюхина.
Да, слушаю. Слышно меня? Слушаю, Тамара слушаю, Александровна, а вот, допустим, если мы участников, к примеру, 8-9 класс обговариваем, а ребята 6-7 класса могут принимать участие в конференции про «Наследники Победы»? Да, пожалуйста, там возрастные как раз два возраста там как раз у нас. Два уровня возраста по положению. Поэтому принимайте, конечно, участие. Хорошо, спасибо. Может быть, этот год тем и хорош, что у нас есть заочный этап, где мы можем задействовать одну категорию детей, кадет и педагогов, и вот очный этап. Те ребята, которые сильны в одном, они могут в заочном этапе выступить, а те, кто сильны более в практической, да, такой деятельности кадетской, они могут поучаствовать как раз в очном этапе. Да, и охват будет шире, потому что те, которые не смогут поехать, они будут участвовать в первом этапе. Тем более там получается три конкурсных мероприятия, 2 конкурсных и конференция. Поэтому как раз можно проявить себя в разных направлениях. Очень хорошо. Тамара Александровна, простите, что перебиваю. То есть мы правильно понимаем, допустим, наш 5 класс, который мы изначально планировали, он может поучаствовать в конкурсе визиток и видеороликов? Да, пожалуйста, пожалуйста. Там нет ограничений. Там возрастных ограничений нет совсем. Все, спасибо, услышали. Ну что ж, дорогие друзья, я думаю, что мы с вами так организационно, наверное, может быть, еще будет такая возможность, и мы проведем еще вебинар перед началом уже для команд, да, для тех, кто у нас будет непосредственно уже участвовать в таком очном этапе, втором этапе. А сейчас у нас с вами установка на вот такую большую подготовку, на подготовку материалов для конкурсных работ и конференции. А уже командная работа, значит, она будет вестись, я думаю, что уже каждой командой отдельно, соответственно, вот тех конкурсов, которые предполагаются у нас в очном этапе. Да, Елена Юрьевна, вы можете еще что-то добавить? Все верно. Если будут возникать какие-то вопросы, вы можете звонить напрямую. Код Ухты 8-216, рабочий телефон 76 0611. Ну и в информационных письмах у нас тоже все эти телефоны есть, да, поэтому звоните, да, и мы будем уточнять. А по конференциям, вот это мы в ближайший день разместим все, что есть, и подключим для загрузки материалов. Ну что ж, Елена Юрьевна, я вас благодарю за такой содержательный, исчерпывающий выступление, ответы на вопросы. И приглашаем вас плавно на семинар, который пройдет уже по другой ссылке, на другой платформе. У нас сегодня очень большая занятость всех наших платформ. Все специалисты нашего института очень так интенсивно работают. Спасибо, до свидания. Спасибо большое.